Друзья, всем привет! Сегодня мы с вами прогуляемся по моей португальской деревушке. Хочу вас познакомить с ней поближе, рассказать, где я живу, чем я живу и вообще, что здесь есть. Ну и, конечно же, надеюсь, вам понравится. Это небольшая деревушка в центральной Португалии, округ Лирия, что не есть самый центр. Находится она между крупными двумя городами Педрогоа-Гранде и Фигейру-ду-Виньюш. Вот, в деревушке всего лишь 800 человек, но это как бы вот в самой деревне. Понятно, что их здесь очень-очень много. Разные деревеньки соседствуют друг с другом, и непонятно, 800 человек это только там, где я живу, или это вообще вот эта вот вся агломерация, так скажем, или нет. Кажется, ну что такое 800 человек? Совсем немного, но деревня полна жизни. Мы сегодня с вами прогуляемся по улочкам, посмотрим на инфраструктуру, на соседские дома, на, может быть, даже участки заглянем кому-то, в огороды посмотрим. Также прогуляемся по лесу, по природе и вообще расскажу, что же здесь есть. Сразу хочется сказать, что 800 человек, ну, по меркам, наверное, крупных стран с многомиллионным населением, это просто ничто. Но хочется сказать, что для самой Португалии, в которой живет 10 миллионов человек, это достаточно крупная деревня. Хочу сказать, что в центральных городах, таких как Лирия, Коимбра и многие другие, население не доходит и до 100 тысяч. Да? Вот вы представляете, мы-то меряем городами-миллионниками и говорим, вот, в городе даже не живет 1 миллион человек, что это за город, а здесь даже и 100 тысяч в крупных городах не живет. Понятно, что на фоне выделяются Лиссабон и Порту. В самом Лиссабоне, наверное, 1600. Есть такое понятие, как Большой Лиссабон, там до 2 миллионов. И в Порту примерно схожая картинка. Я не буду погружаться в цифры. Вы сами можете почитать подробнее в Википедии или в любой другой энциклопедии. Именно поэтому даже самые маленькие деревушки в Португалии, они достаточно хорошо обжиты, я бы сказал так. У них есть здесь местное самоуправление, мэр, местная жунта, это называется, да, то есть некая, как сказать, местная община, пускай это будет, которая управляет деревней. И вот в этой деревушке, конечно, есть все необходимое. Стоит сказать, что в деревне есть вся необходимая инфраструктура для достаточно комфортного проживания. Здесь есть 2 ресторанчика. Я бы сказал, что один из них это такой снэк-бар, где можно выпить кофе, отдохнуть, перекусить тоштой миштой. Это такой национальный, так скажем, сэндвич. Или выпить прохладных напитков и закусить оливками, сыром и презунто. Второе же заведение это полноценный ресторан, который работает круглый день. Здесь есть и завтраки, и обеды, и ужины. И более того, когда я возвращаюсь поздно домой, к примеру, с прогулок по Коимбре, это соседний большой крупный город, то и даже в 2 часа ночи там по-прежнему сидят португальцы и что-то подчивают. Вообще это некая такая, мне кажется, некая магия Португалии, очень поздние ужины. Ну, вот, бывает, возвращаешься домой в 11:30, мимо какого-нибудь мясного ресторана, и, конечно же, португальцы поедают стейки с картошкой, и еще шлифанут, конечно же, перед сном кофейком. Это интересно очень. В деревушке также есть заправка с зоной отдыха. Вообще это очень популярно для Португалии, что на каждой заправке обязательно есть своя паштелария, где можно выпить кофе, перекусить каким-нибудь десертом или закусить каким-нибудь крокетом или паштел де бакаляу, пирожком с треской. Если говорить про социальную сферу, то даже в самой маленькой деревне, и моя не исключение, есть центр здоровья. Centro de Saúde, по-португальски это называется, где есть дежурный терапевт, который может оказать первую помощь, замерить давление, можно прийти туда с симптомами гриппа, какой-нибудь ротавирусной инфекции. Ну, такой вот терапевт, который, как и в нашем привычном понимании, может решить такие самые базовые проблемы. Крупные же больницы, госпитали находятся тоже не так далеко. Вот я рассказывал, что я ломал ногу в своем доме, на своей лестнице, и до ближайшего госпиталя, который работает круглосуточно, где есть рентген, прием дежурного врача, а это, между прочим, было воскресенье, всего лишь нужно было ехать 12 минут на машине,
Меня приняли очень быстро, сделали рентген и подтвердили перелом, но тогда меня отправили в Коимбру, до нее нужно было ехать 30 минут уже, потому что там есть дежурный ортопед, который мог бы наложить правильно гипс, потому что перелом был у меня такой не совсем обычный. Также в самой деревушке есть детский сад и начальная школа, что не может не радовать. И, конечно же, прекрасный парк, в котором я как раз-таки сейчас нахожусь, сижу, где есть все необходимое, начиная от детской площадки, зон отдыха, уличных тренажеров для поддержания физического здоровья и спортивной формы, ну и, конечно же, зоны барбекю. В любой португальской деревне, лесочке, парке всегда будет зона барбекю, куда можно прийти, не бронируя, пожарить мясо, отдохнуть с друзьями, где есть все необходимое, посадочные места, столики, стулья, где можно здорово провести время. Всегда на таких площадках, конечно же, есть туалеты. Вообще с этим в Португалии, как мне кажется, нет проблем, это не может не радовать. В общем, парк супер, и буквально вот сейчас нашел потрясающие качели, огромные, 10-метровые, на которых я раскачивался. Ну, давайте мы двинемся дальше. Если говорить про магазины и вообще, где я беру продукты, где я покупаю, ну, стоит сказать, что в деревушке есть небольшой магазин, где можно купить все самое необходимое, будь это мука, сахар, соль, оливковое масло, какие-то макарошки, ну вот такое базовые вещи. И есть рынок, который работает каждое воскресенье. На рынке я покупаю свежие овощи, выпечку, хлеб и многое-многое другое. Каждое второе воскресенье месяца здесь проходит ярмарка, куда можно прийти со своими товарами, как и делают многие жители этой деревушки и окрестностей. Это такая некая барахолка, где можно продавать всякие вещи, а также люди продают то, что сами приготовили или вырастили, будь это овощи, мед, варенье, выпечка, пироги и многое-многое другое. В деревушке есть почтовое отделение, пару магазинчиков по типу, где продают какие-то страховки, шиномонтаж, ну такие вот базовые вещи, которыми я не очень пользуюсь. Конечно же, есть церковь. Церковь — это сердце любой деревни, где проходят мессы. В саму церковь я еще пока не заходил, но, может быть, сегодня в этом выпуске я это сделаю. Посмотрим. Если я не вставлю этот кадр, значит, я не зашел туда. Если вставлю, то, значит, я был. Есть очень милое, не думал, что можно применить это слово к этому объекту, кладбище.
с очень красивыми, я бы сказал, памятниками, некими склепами даже, может быть, семейными. И интересно, что в деревушке целых 2 кладбища. Ну, в общем, они очень чистенькие, миленькие, уютненькие, как бы это ни звучало. В деревне живут разные национальности, что удивительно, много иностранцев, британцев и немцев. Понятно, что подавляющее большинство это португальцы, уже, я бы сказал, в возрасте, но очень много вот ребят и молодых из других стран. Это интересный факт. Иностранцы также ведут здесь свое хозяйство. И вот, кстати, на ярмарке, которая проходит в каждое второе воскресенье, очень часто продают свою продукцию, свою национальную выпечку, десерты. И в целом португальцы очень радушно всех принимают. Это не может не радовать. Как и в любой деревне, есть более красивые, отреставрированные, отремонтированные дома. Есть много заброшек, которые также продаются. Такое есть везде. Мне кажется, скрывать или как-то, не знаю, бояться этого не нужно. Мне кажется, это нормально. Люди имеют свойство стареть. Молодежь из деревень уезжает. Ну, сейчас вот происходит обратная такая, может быть, урбанизация, жентрификация или какое-нибудь другое слово подобное этому, когда молодежь переезжает в разные деревушки и начинает жить новой жизнью. И я тому живое подтверждение. Если говорить про соседей, с соседями у меня достаточно хорошие отношения. С нижней частью моего участка граничит дом прекрасной сеньоры Аделайды. Она живет одна, но к ней приезжают ее сын с семьей и помогают ей по участку. У нее достаточно большие владения, и вот мы с ней познакомились достаточно случайно. Ее собака прибежала ко мне, и я вот пошел ее отводить обратно и так познакомился. Ну и после этого мы иногда общаемся с ней через забор, и даже однажды я вот ходил и угощал ее своим персиковым вареньем, которое я сделал как раз-таки из персика, и испек в вафельные трубочки со сгущенкой и тоже решил ее угостить. Также есть другие соседи, которые приехали сами знакомиться. Они родственники бывших хозяев этого дома. Один из вот детей бывших владельцев дома приходился соседке, двоюродным братом. Они продолжают здесь жить, и вот они приезжали знакомиться и подарили мне овощи со своего огорода и домашние яйца. В целом, как и в любой деревне, местные занимаются выращиванием овощей, разных культур, цветов и, конечно же, винограда. Винограда здесь очень и очень много. Стоит отметить, что вокруг, конечно же, потрясающие виды. Это эвкалиптовые леса в смеси с дубовыми рощами. Это пробковый дуб, конечно же. Это национальная гордость Португалии. И хвойные леса. Ароматы в жару потрясающие. Все эфирные масла нагреваются, и ты как будто в такой некой сауне. Очень приятно дышать. Есть огромное количество пешеходных тропок, по которым можно гулять через леса. И, конечно же, есть проложенные полноценные маршруты вдоль реки Зезере. Моя деревушка находится совсем недалеко от одной из крупнейших рек Португалии, река Зезере, у которой есть несколько дамб. И 2 дамбы, 2 гидроэлектростанции находятся тоже недалеко от меня. И, конечно, виды потрясающие с этих дамб. До них можно дойти пешком, до самой речки можно дойти пешком. Это прекрасное вообще времяпрепровождение, я периодически делаю. У этого маршрута есть огромное количество развилок. Можно пройти его за 2 часа, можно за 4, а можно и несколько дней по нему идти, потому что он достаточно длинный. Ну, а вернуться можно через другие деревеньки, позаглядывать на соседские участки и посмотреть, что у них вообще растет. Если хочется искупаться, то вокруг огромное количество речных пляжей. До них можно доехать как на велосипеде, порядком 12 минут, так и на машине, это около 5 минут. Они самые разнообразные, есть горные речки, ледяные, есть оборудованные пляжи, есть реки и озера, где вода более теплая. В общем, с этим нет никаких проблем. До океана далековато, порядком 50 минут на машине. Но иногда я езжу, чтобы проветриться и вообще посмотреть вдаль. Если мне необходимо выбраться в большой город, чаще всего я выезжаю либо в Фигейру-ду-Швиньюш, либо в Педрогово-Гранде, либо
в Коимбру. Коимбра — это один из крупнейших городов Португалии. Это студенческий город, где находится один из старейших университетов Европы. Потрясающий город, очень красивый, холмистый. Есть все для жизни. Потрясающие набережные, огромное количество торговых центров, самые разнообразные развлечения, парки. В общем, там скучать не приходится. Периодически я туда езжу, чтобы проветриться. До туда можно доехать либо на рейсовом автобусе, на такси, на машине. В общем, возможностей достаточно много. Там же в Коимбре находятся и крупные гипермаркеты, будь это Ашан или Континенты, это тоже крупный продуктовый магазин. Также Леруа Мерлен и многое-многое другое. Но благо в этом мире есть доставка, и если мне необходимо привезти какие-то стройматериалы, либо продукты, либо еще что-то, я всегда могу заказать доставку, и все это мне прекрасно привезут. Не трачу свое время, не трачу энергию на то, чтобы таскать эти сумки, мне все прекрасно привозят. Хочется отметить, что португальская почта работает достаточно неплохо. Меня устраивает. Они сотрудничают практически, мне кажется, со всеми крупными магазинами Португалии, и в том числе за рубежа, и доставляют товары вот прям до дома, что не может не радовать. Будь это заказ с Алиэкспресс, Тему, либо с Амазона европейского, либо с европейского сайта, либо даже вот посылка из другой страны, тоже прекрасно они доставят даже в самый отдаленный уголок Португалии. Ну а про транспортную доступность: в самой деревушке есть автобусы, автобусные остановки. У них не очень удобное расписание, он ходит около 3 раз в день и не туда, куда мне нужно, я бы так сказал. Если мне нужно, я пользуюсь такси, здесь прекрасно работает такси, можно по WhatsApp заказать, тебе приедут, заберут, договориться на нужное время, с этим нет никаких проблем. Из Лиссабона я доезжаю до своей деревни на рейсовом автобусе. Он приезжает в городок Фигейро-ду-Швиньюш, а оттуда уже около 9-10 минут на такси, и я дома. Это рейсовые автобусы компании Rede Expressos. Они ездят по всей Португалии, можно доехать до самых отдаленных уголков вообще этой страны, что не может не радовать. К примеру, вот планирую как-нибудь выбраться до Порту из своей деревушки, сесть на рейсовый автобус вот в соседнем городке Фигейро-ду-Швиньюш и доехать до Порту, и там круто провести выходные, почему бы нет. До Лиссабона ехать порядком 3 часов, до Порту чуть меньше, 2,5. Вечерами я люблю просто прогуливаться по деревушке, у меня от дома отходит несколько таких окололесных тропок, я прохожу через пасеку, через виноградники, через дубовую рощу, и дальше выхожу уже в сторону речки, прогуливаюсь, делаю круг и возвращаюсь домой. И, конечно же, любуюсь закатами, которые здесь потрясающие. Вот так вот выглядит место, где я живу в Португалии. Если у вас остались вопросы или вы хотите подробнее узнать о деревне, где я живу, или о Португалии, и, может быть, какой-то вас вопрос конкретно интересует, пишите комментарии, с радостью на них отвечу и, может быть, даже сделаю еще один выпуск. Спасибо за просмотры, ставьте пальчики вверх, я буду очень вам признателен. До встречи!